По прибытии к месту пожара по адресу Варлинска 19-8 первого подразделения было выявлено, что на втором этаже э, открытым пламенем горит двухкомнатная квартира. Работало два звена газодымозащитной службы по переменам. В квартире обнаружен труп хозяйки. Причина смерти и причина пожара выявляется. По месту вызова работала три единицы техники помощник начальника дежурной смены оперативно-коррекционного центра, капитан службы гражданской защиты Дурягин Алексей Владимирович. Усинюка Валентиновна, в начале 10 утра соседка мне позвонила в дверь и спросила, слышали я запах дыма. В парадной был дым. Мы выскочили на улицу, увидели со второго этажа пламя с балкона, дым валил и вызвали пожарных. Ну, впрочем, бухали, вызвали пожарных, они буквально приехали, ну я не знаю, минут пять 7 от сил прошло. Очень быстро приехали ребята, сразу развернулись. Я знаю ее сын. Он приезжает каждое утро, но в часов семь где-то. Сегодня я его не видела, потому что мы. Пришли где-то в 8 после прогулки с собакой. А сегодня я его не видела. Но вот, к сожалению, он не оставил мне телефона. Я знала, что его мать, в общем-то, практически не встает и уже не выходит из квартиры. Вот, и, ну, так его спрашивала, он говорит, ну, так, говорит, плоховато, не хочет вставать, не хочет ходить. Вот, и, но ну, я знаю, что он приезжал каждый день. В общем, а такая он... женщина нормальная, вроде бы, как при своем, при здравом уме, я не знаю что-то могло произойти. Ну, а чем-то болела или вы? Ну, ну, не знаю, он говорил, что с ногами у нее вроде как плохо. Ну, ну как, ну, старый, старый человек.